Полгода спустя мы с Роландом были в Зефире. Проезжали по Double Six. Стой. Остановись здесь. Роланд остановил машину. Это не Ленни Тейлор? Да, но кто это рядом с ним? Что, меня? Не может быть. Может. Еще как может. Это Эдди Миллер, мать его. Эдди? Эдди Миллер. Эдди Миллер разговаривал с Ленни Тейлором. Что Ленни Тейлору понадобилось от такого куска дерьма, как Эдди Миллер? Несчастный малыш Эдди. Беги, кролик, беги. Просто не могу поверить. Грязный маленький предатель. Кретин. Знаешь что, Роланд? Я не понимаю ни слова из того, что ты мне говоришь, поэтому заткнись. Я сам разберусь с ним. Шейла! Шейла! Кто там? Большой серый волк. Это ты? Я как раз заваривал чай. Хочешь чашечку? Что меня? Привет, Роланд. Тебе с сахаром? Садись, сяди. Это? Это мой любимый топор, Эдди. О, Господи, крохи, Каганс. Благослови всех детей. Храни их по ночам. Эдди, посмотри на меня. Не могу. Эдди. Смотри мне в глаза. Смотри мне в глаза. Давай, давай же. Все в порядке. Давай, садись. Ну как ты? Нормально? Послушай. Дыши глубже. Что тебе хотел Ленни Тейлор, Эдди? Ленни? Ленни? Что хотел Ленни Тейлор, Эдди? Я сидел себе в баре, пил светлый эль. Ты же меня знаешь. Ты знаешь, какой я? Нет, не знаю. За мной пришел Макси. Я не знал, чего они хотят. Я вор. Я просто паршивый вор. Черт побери, я здесь совершенно ни при чем. Вор? Фредди приятный человек. Да? Он был добр ко мне, а его дела меня не касаются. Я сидел в Пруссии. Ни во что не лез. Пил себе эль. Вдруг стало тихо. Я услышал свое имя. Эдди. Черт, смотрю, это Макси. Макси Кинг. Верблюжьим пальто. Франк, ты такой зануда. Ты не утомился? Потому что я утомился. Что он хотел? Он сказал, что Ленни Тейлор хочет меня видеть, и что я должен идти к нему. Я не мог не пойти. Что я должен был делать? Не ходить? А потом что? Мы ехали в ровере. Я сидел, зажатый между Макси и вторым громилой. Никто не проронил ни слова. Гробовая тишина. Продолжай, продолжай. Они привезли меня в этот клуб. На Double Six. Да. О, черт. Слушай, Ленни был там. И он стал расспрашивать насчет Фредди. Но я ни черта ему не сказал. Вот как. Да, не сказал. Нет, нет. Я сказал, я с тобой выпью, но не спрашивай меня о Фредди.
Ну и ну. Что он спрашивал? Эдди? Я ни черта не помню. Постарайся вспомнить, Ленни. Ленни считает, что Фредди потерял голову. Ну, ты понимаешь, от любви толстеет. Продолжай. Это все. Это хороший клуб, шикарное место, много красоток. Если честно, то мне показалось, что Ленни что-то задумал. Да, я не помню, что он говорил, но я точно знаю, что я ничего не сказал. Смотри на меня. Смотри мне в глаза. Я говорю правду. Эдди, смотри мне в глаза. Они собираются убить Фредди. О, черт. Friday. Пятницу. Напротив канделябра. Боже, Боже. Look, послушай. Listen, я сказал, я все сказал. Вы должны предупредить Фредди. Вы должны сказать ему, пожалуйста, вы должны сказать Фредди. Давайте поедем, скажем ему. Мы поедем и все ему расскажем. Мы должны предупредить Фредди. Обожаю этот запах. Тебе нравится этот запах? Это детский запах. Очень приятный. Kids, eh? Дети, да? Это было бы ужасно. Эдди, иди сюда. Эдди. Я хочу, чтобы ты посмотрел на меня. Не могу. Эдди, посмотри на меня. Посмотри на меня. Я не могу. Посмотри, что ты наделал. Что ты наделала? Посмотри, какой бардак устроил. Ну давай же. Не могу. Я не могу смотреть. Я не могу. Фредди, опусти руки. О, черт. Смотри на меня. Просто смотри на меня. Это все, чего я прошу. Смотри. Вот так. Не так уж сложно. Правда? Хорошо. Все хорошо, Эдди.